Дочка кашляет уже месяц. Что делать? Ей 2,5 года. Если месяц кашляет, то вполне возможно, причины какие, когда ребенок кашляет долго. Это постинфекционный кашель, то есть после перенесенной инфекции, энтеровирусной, аденовирусной или гриппа, например. Кашель может продолжаться какое-то время после выздоровления. Это называется постинфекционный кашель. Он может длиться месяц, 2 месяца. Также сейчас актуально, вы же все прекрасно знаете, это коклюш. Если вы не сдавали анализы, то сдайте анализы, выясните причину данного кашля. А на коклюш можно сдать на антитела к коклюшу или ПЦР. Или аллергический. Аллергический кашель тоже может длиться длительное время. В анамнезе есть аллергия на что-либо, например, атопия, да, атопический дерматит, то вирусные инфекции, такие как тот же самый коклюш, или грипп, или